Давид Бродяжкин, Ой. Макс, добрий день. Салют. Як погода в Запоріжжі? Да говно. Шалом. Как і в Одесі, собственно. Як би ти назвав Дональда Трампа по-русски? Ну, Троцьким, навіть. Як? Ну, Даніла Троцький, наприклад. Даніла Троцький. Мені сказали, що Трамп прикладається як э, — Одинокий бродяга любви категория. Ну виходить, що Данила... Ну, Леонтьев. <схай> Данила Леонтьев як підказує, грішит. <схай> так, давай, новості з пальця від Євгена Коновальця. <схай> Зараз я ну, Кого ну, смотри, ти? Слышно мене? Нет? Нормально ну плохо. у нас тут зі звуком щось не цей, не той. Там може на колонці щось підкрутити, щоб ми добре чули. А? на, газ, а. на газовой подкрутке. Ну так, нормально ты чуть, чуть, давай, короче, тупы. А, ну, короче, да, то есть новости из пальца это обзор самых странных, нелепых, бессмысленных и курьезных новостей Украины, которые вот на протяжении недели с нами происходили. Выпуск 51, выпуск 51. 52. Выпуск 52, Роман. А 52? А дай де... был в 51. Тебя... Шаббат тебя совсем а, рас... да? расслабил. Извини, пропустил. А, первая Кабинал новость, она 42, из Харькова. 52. Приунывшая рыба озадачила покупателей. Еще раз. Да что ж такое, говорю, приунывшая рыба озадачила покупателей. Это, я, а что а ты так, Харьков рыбный город, я так понимаю, рыбная столица, то там ця... селедка в тесте, то приунывшая рыба. И это одна и та самая, просто через тиждень. Uh, наверное, смотри, то есть там подзаголовок, что горожан uh, пичкают ужасными продуктами, но как бы первое, что обращает на себя внимание, это, конечно, иллюстрация. Можно ее отдельно показать? Там можно, конечно. Ну, это ну, це такая тварина есть. Нет, это не баян. Это, это же не, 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 Макс эту картинку нашел. Это харьковские журналисты проиллюстрировали свою новину. Вот этим баяном, как вы говорите. Ну, твой рынок, это такая правда. Это больше похоже на твое лицо, знаешь, когда без виз сначала перенесли, а потом снова дали. Да. Намек понятен. А в супермаркете, расположенном практически в центре Харькова, рыба, плавающая в аквариуме, оказалась дохлой. И дальше начинается очень странное. Приуныла бедняга наверное чувствует что скоро осень предполагает диана у рыбы приступ скорее вызывайте скорую призывает богдан наверное а, а, нав, наверное ощущает осень говорит анжела причем интересно что непонятно откуда берутся эти голоса это не комментарий макс так коммент из минулого коли типа рыба приуныла нет, ну то есть там не объясняется откуда чьи-то реплики, то есть это пользователи социальных сетей или комментаторы, или какие-то эксперты. То есть вот просто сразу приводится прямая речь. А я Возможно... выдания? можно можно глянуть еще раз на титульную сторинку? Это го город Х. А, Такиводоня, город город Х. Ясно. Три улюбленные, так сказать. Привнывшая рыба озадачила покупателей. А, да. ну оно так, оно так просто... на хвилиночку це новина 31 августа 2016 року. Співробітники міськради безуспішно намагалися впіймати тварину та налякали її. Собака заховалася тілець та почала гавкати. Макс, гав! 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 гав. гав. Ти теж, як харківська риба приунил, каже Катя. Після строчка в новості: полишити свої наміри щодо міськради, тварина не збирається. Я так розумію, що це, значить, кіровоградські, тобто кропивницькі депутати тепер просто у них є привід не ходити на роботу. Ну, я думаю, собака типа, там буде відмінуватися по всій відомості. Там собака, всі діла, не захожу. І тільки бідна прибиральниця, значить, яка подружилася з Шариком, далі вважає, що в неї тепер є маєток в центрі Кропивницького. Ну, вот, да, возвращаясь к собаке из Кировограда, то есть очевидно, что она баллотируется, потому что она так и не ушла от здания горсовета. И еще вспоминаются, конечно, бессмертные слова Геннадия Адольфовича Кернаса о том, что сучий пес, я тебя на ноль помножу. Так, следующая новость. Киевлянин сдал страховую нарисованное в фотошопе ДТП. Ну, что, значит, фотошоп знай, на курсы ходил. Нет, скорее не ходил. Житель столицы решил получить деньги от страховой компании, предоставив ее сотрудникам изображение своего престижного внедорожника Audi Q7, попавшего в ДТП. Эксперты установили, что аварию киевлянин нарисовал в редакторе Adobe Photoshop. Как вы не знали, что в Adobe, а не в другом редакторе? Они же эксперты, мам. Они эксперты. А там фотография написана, фотография двукрапка журналист. Вот покажите ага. картинку. Фото журналист. Туда, тут возникает даже интересный вопрос, откуда он взял деньги на Audi Q7. То есть я подозреваю, что там Photoshop тоже был замешан. <реклама> просто, при подробнейшем, Audi Q7 Гонтаревой, ты просто не понял. При подробнейшем изучении фотографий выяснилось, что снимки являются подделкой. Я подумал, а, что они будут а, а, явля... а... являться не подделкой, а подделкой. Там такая, знаешь, такая надпись Внизу Ваня 6 лет. Там еще есть 13-минутный документальный фильм об этой шокирующей истории. И мы его будем удовлетворить? Скорее всего, он сделан в адоп премьере. Следующая новость. Сырники. Комунальники поремонтували дорогу, на якій не було ям. А в селі Сирники дорогу без ям Комунальники помалювали смолою, аби створити видимість ямкового ремонту. Виконавець робіт повідомив, що він людина звичайна. Сказали, то й роблю. Я думаю, що це, це не елуат, це скоріше якийсь стріт-арт. А я. Б хотів... Можна уточнення, Макс? Так, да, конечно. А сирники це де? <реш> Ні, Роман сирники это не, не еда. Я, это... я зрозумію, це не їда. Я зрозумів, що село де? В якій області? Ну. В Луцьке. А, Луцька область. А, Волинська. Волинь. Ну я вже як це, як Луцька область, так. <реш> <Да. реш> Легендарна Луцька область. Легендарна Луцька область. Не, ну а що, ну так, а що, воно що заважає, їздити? колеса прилипають, чи що? Ну собі помалював, то і все. Асфальт аж не насипав, а асфальт уже списали. Ну, понимаешь, я, скорее всего, думаю, що асфальт і каток, вот вони були як этот ремонт, вони були такі ж ілюзорні. Тобто на виображаючих катках. Ні, а так а от як чувака цього там звати ремонтника. А, виконавець робіт зовут. Просто робіт. Те... Про це на свій сторінці написала голова. Олена, а Ану... Тепер треба подивитися, де з'явився, де з'явився свіжий асфальт або свіжа асфальтована ділянка там, в сирниках. Або до будинку чи йогось там, не знаю, під'їзд нормальний. Але це вже журналістське розслідування серйозне. Тобі треба негайно виїжджати сирники, Макс. Бра... Все, Роман, я все бросаю і Вр... вриваюсь в сирники. Так, волоси назад. Ні сорому, ні совісті. Кожен мукачевець полагодив велосипед 11-річній дівчинці. Сів на нього і, і, і загоріл і поїхав. <рив> Коли дитина каталася на велосипеді, на ньому спав ланцюг. Перехожий чоловік вирішив їй допомогти та полагодив велосипед, а після цього сів на нього та поїхав у невідомому напрямку. Ти знаєш, це позитивна новина. Я просто уявляв собі інше продовження цієї історії і зґвалтував дівчинку. Ну... Все, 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 завершилось на велосипеде. Так что, треба родить. Но он, на самом деле, он уехал на нем в ломбард. То есть, его потом нашли. <laughs> и, и, там еще интересная подробность, что это, этот Знаешь, мужчина... Знаешь, крадача пьяного под лавку, и велосипед в ломбарде? Велосипед в ломбарде. там была еще интересная деталь о том, что он был ранее судим. І? Я подозреваю, что это скорее всего было за угон каких-то самокатов. <рес> Ролик. А... За угон роликов. Ну это такие, знаешь, 11 друзей Олшина по-мукачевски такие. <рес> Тячевец, я понятия не имею в виду. Тячев, но є такие райцентр тячев. Ну. Тячевец примудрився заховати від полиции зброю у маринованому салі. Под, под заголовок новости следующий. Ховав у подвале так, чтобы полицейские собаки не занюхали. Те, те самые легендарные псы Авакова. Так, какая зброя? Тут подсказывают, что арбалет? Это был арбалет. Он арбалет ховал в сале? Да. собака не занюхала салу. Чтобы полицейские собаки не унюхали арбалет, он спрятал его в сало. И э, там интересный комментарий под этой новостью... Собакам а, как... Иерусалима стало противно. Под этой новостью какой-то местный житель пишет, э, что он с арбалетов с пятого класса стрелял по поездам, а... и никаких номерных знаков на арбалете не было. И вообще это было не оружие. То есть из чего я делаю вывод, что в принципе в этом тячеве... А, арбалет достаточно такой распространенный став, то есть, в принципе, э, они все с арбалетами. Я просто боюсь подумать, что это значит, собака стячего дисталась кропивницкого. Ты думаешь, она бежала от этого? От арбалета текала, сто Карты сало арбалет. Карты сала арбалет, <laughs> И псы Авакова. Но псы Авакова у меня выглядят теперь как все. С фильма «Пригоды Буратино». Помнишь, там были такие? В Бердянске врач вытащил из моря капризного рыбака. И вот он его тримает на гачку значит, да? Рыбак начал тянуть, тяну, перевернувшись в лодке, перевернувшись в лодке, но во время спасения просил не забыть в воде его личные вещи. Хорошо какие-то... Мега, мега бычка поймал походу врач а интересно что вот чувак который его спас это был врач реаниматолог ну хорошо а, хоть на гинеколог при этом он просил у меня врач подать шапочку и забрать его удочки я думаю де, дело в том что рыбак просто перепутал врача со своим дворецким І чашечку горячого кофе. Чашечку капучино ще, пожалуйста, в Средніземномор'я. Ні, ну просто, знаєш, що мене цікавить, там фотка, там бичок у нього, ну, а той бичок, ну, риба бичок. Ну, вроді. А якщо перевернув човен, то який бичок мав би бути. І це просто фотка не стоїть новини, я розумію. Да, ты понимаешь, даже не очень понятно на фотографии врач-реаниматолог, воскрешающий бычка или да. все-таки спасенный рыбак? И два комментария к статье. Ну да, да. Бычка я Бычка и, же... и рыбака. Я думаю, нет, я думаю, это жена, жена и мать. Жена вот и пока. мать. Не забыли. Бычка. Ли мы... И за... Жена и мать бычка. Написали комментарий. Следующая новость. В Мелитополе растет ужасное дерево. В Запорожской области в одной из лесопосадок жители обнаружили странное и жуткое дерево. Это так называемое дерево наркоманов. Как видим, весь ствол дерева тыкан использованными шприцами. Там есть отдельная фотография дерева. Можно ее показать. Uh, вот так оно выглядит. И там под новостью есть благодарный комментарий. Uh, там пишут, спасибо, что не под ноги бросаете. Не, ну а что вы, вы, решили, что это наркоманы? Это, в принципе, могли быть там... Пациент. <laughs> Пациент. Может быть, да, это, это корпоратив каких-нибудь трансфузиологов проходил <laughs> в Мелитопольском лесу. Или, может быть, слышишь, это может быть, знаешь, как вот Мосты, которые замочками украшают, вот так вот влюбленные наркоманы вот ходят к этому дереву и вонзают в него шприцы. И вообще интересно, ты представь, что переживает это дерево, то есть как вот его штырит на самом деле от всего этого. Не, по-детськи. Я б сказав. Там просто, що цікаво, що вони на різній висоті. Тобто, треба розуміти, що різновікові наркомани приходять. То тобто, що там, ще да, раз, дерево, там. Наркомани карлики, да. Так, і наркомани гулівєри наприклад. Наркомани гулівєри Наркомани котики-братики. А я думаю, кстати, що очень похо Ну вот это дерево, оно достаточно похоже на герб Колумбії, в принципі. Ну, в принципі, дерево саме розказало про це все. Після того, як стільки ін'єкцій дістало. А, Воно стало говорити, відвідувати засідання Мелітопольської міськради. І от-от і станет мером. От-от-вот. -от -от. Колега, гав. Не гавкай. Далі, давай. На Запоріжжі виборців в об'єднаній громаді підкуповують вапном в соцмережі. Um, история в том, что в Гулейполе 30 апреля пройдут выборы в местные советы. Одна из политических сил раздает избирателям пакеты с известью. Мы поняли без переклад, что это с... же такое ВАПНО. А, Хорошо а... хоть не с хлоркой. Т -т -т, там, там есть комментарий а, одного из участников этой раздачи. Он говорит, ВАПНО беремо, наши же грошики. А, Прокомментовал выборчую акцию анонимный дописывач. А, а что дальше я, думаю... я перепрошу с вапном. Что-что? Нашим людям стики вапна. Ну, я не знаю, деревья. Но я, скорее всего, думаю, что там имеет вот такое небольшое недоразумение, потому что, скорее всего, пригласили а, какого-нибудь киевского политтехнолога. Ну, говорят, типа, сделаешь мэром? Он говорит, да вапно вопрос. Это точно вопно? Ну да, ну вопно так вопно. Разда... — Роздаємо в апно. Наступний заголовок буде в цій газеті, значить, що на Запоріжжі е, виборці масово нюхають вапно. Ну, Бо вони мають подумати, що це зовсім не вапно. — Давай вспомним, що Тальки Ірину Били. <рес> а в неї між іншим, а... був день народження позавчора. Я не відмічав. — А вона <рес> від... відмічала. — Даже любимая не А, Следующая новость из Одессы наконец-то. Типичная Одесса. В Аркадии гуляют козы и едят картон. Вот дальше уместно пустить вот эту вот музыку из «В мире животных» и под нее, собственно, зачитать час новости, потому что там такое очень содержательно и познавательно. Коза – одно из первых прирученных животных, цитирую я новость. Она была домашней на Ближнем Востоке приблизительно 9 тысяч лет назад. А картон? Работать. А есть а, довидка про картон, в принципе? Обычно козы поглощают большое количество корма. Одесские же козы, обнаружив среди мусора на склоне картон, бросили траву и взялись его поглощать. Во-первых, у автора какая-то фиксация на слове поглощать. Оно тут несколько раз употребляется. А во-вторых, ну да, всплывает легендарный питательный одесский картон. Я бы даже, наверное, попросил тебя при привести мне пару листов, потому что тут ну, ты видишь. Ну что все, что я, я щуки... понял. В Аркадии заберем весь картон для тебя, малыш. переживай. какие-то впадают. Ну... А, ну, на самом деле, да. Вот. А тут интересно, вот посмотри на глаз козы, он прямоугольный. Я думаю, что на самом деле это такой стартап, просто потом в результате молоко из коз выходит сразу пакетированным. А что, а шо глаз козы? Я не понял. Он прямоупольный почему-то. А какие он Он такие есть? Ты вообще козу в жизни бачил? Живу. Да, одна, даже, одна даже умерла у меня на руках, как это не прискорбно. Я что-то не здивованный. Просто она не ела картон. Ну, мы уже близимся к завершению. Тут такие короткие новости остались. А в Запорожье замечен подозрительный вагон шаурмы. Там де, дело в том, что на фургоне написано, что в нем продают ход доки. Панама Papers. В перекладе. <laughs> да. Горожане на перебой шутили на тему горячих докторов. А, вот даже так. Да, еще о том, что этот, эту шаурму видели возле медуниверситета. И это многое объясняет. <laughs> ну, след, следующая новость такая себе, но я просто, ну. А баба спала на німецькій могилі і не знала, чому їй усе життя сниться війна. Цинично, так, Якось ти так цинічно. Да. Бантик Банчик ну, вообще. Взагалі... я хочеться я просто... додати з фільму, о чем говорят мужчины, Немце заберите меня. Немцы! Заберите Я меня, просто... немцы. А? Экстраполировал это, и вот судя по тому, что мне там снилось там, в период 13-14 лет, где-то рядом с родительским домом была порностудия какая-то. Приедешь, покажешь. Хорошо. В Запорожье искали парня с сигаретами. В смысле? Меня, меня, всю, меня на самом деле всю юность эта новость преследовала. Когда полиция прибыла на место, к ним обратилась продавец киоска, которая сообщила, что неизвестный молодой человек открыто завладел пачками сигарет и побежал в сторону музыкальной школы. Учитель отправил, так сказать. Это легендарное соло на синем границе На границе с Украиной задержали подозрительно упитанных белорусов. Мужчины везли на себе около 10 килограмм мяса. Куда? В Украину. Из Беларуси. Это фактически преступление против белорусского народа. Ну. Они, наверное, это не ядцы. А В столичном метро военный вязал шарф. Кто? Военный вязал шарф. В столичном в метро, метро военный вязал шарф. Хоку. Новость на самом деле такая очень милая и забавная, но она состоит из трех предложений. Молодой человек не тратит время зря. Фотограф в соцсетях появились фотографии военного, который вяжет в метро. Судя по всему, он вяжет шар. Вот такая вот новость Кру от, круто. Сайта, от сайта IP News in UA. Это супер вообще. Это у на максимуме? Да, я последнюю не буду читать, потому что там совсем лютый трэш про псов Авакова, поэтому нет, я все-таки воздержусь, и что пусть ты? эта новость будет последней. Я да. военный, ты пассажир. Я встаю, ты вяжет шарф. А, так не, вяза, вязал в смысле не так. Гришин, в принципе, не военный вяжет на кого-то шарф. А вин, ну, плите шарф, алло. Продолжай. Да все уже, Роман, как? все. А я только приготовился. Що, все, все нема маленький? В следующий раз будет больше богемных новостей. Я учту эту смену твоего іміджу. Договорились. Я просто до чого? Що ти знаєш, вот після того, як послухаєш твої новини, одразу згадую, що я закінчив інститут журналістики Київського університету Шевченка, який випускає близько 200 журналістів на рік. Ну, да. И это сумный есть, заголовок. Ты, ты хочешь узнать у меня, где они все? Да. Я думаю, они успешно работают мерчендайзерами на коробке. <реш> Дан Кишончик э, Максу за новости из пальца. И э, до встречи за тиждень, малыш.